Ну что, вторник. Сегодня обещают очень теплую погоду. Плюс 22, а то и больше. Не смог выдержать. В четверг еще тоже двадцаточка будет, но там неизвестно. Сразу несколько точек назначения, целей. И как правильно назвать миссию, я пока еще не придумал. Тем более не факт, что все я найду. Лесной ручей. Сброс с Черемшамского пруда, река Черемша.